За восстановление храма Покрова Божьей Матери в селе Кацикыт Гулерипского района, разрушенного во время Отечественной войны народа Абхазии, несколько лет назад в одиночку взялся монах-отец Ираклий. Ремонтные работы монах вел без какой-либо финансовой поддержки, но, как говорит он сам, с Божьей помощью. Было расчищено помещение церкви, и на территории храма вырыт колодец. В беседе с нами монах признался, что работа по восстановлению храма далась нелегко. Приехал и как-то попал в Дранду к отцу Андрею. Там я трудился тоже года 4 с лишним. Ну, восстанавливали там все это. Ездили туда, знаете, наверное, там это все. После, когда там уже почти не было что делать, мы хотели восстановить храм в Эстонке IV века, святого Пантелеймона. Там и источник есть святого Пантелеймона. Вот. Но нам из Министерства культуры не разрешили, потому что он не восстанавливающийся уже. Вот. Тогда отец Андрей посоветовал прийти сюда во Владимирку, говорит, тут есть храм, крепкий, его можно восстановить. Вот. И мы приехали с Димой Дорож. Его, к сожалению, нет сейчас. Вот. Посмотрели, стены крепкие. Тогда мы обратились в Министерство культуры, приехала комиссия, проверила все, что действительно храм можно восстановить, и дала добро. После этого уже отец Виссарион дал нам благословение. Это благословение мы отнесли в Министерство культуры, оставили там и начали постепенно уже восстанавливать. Ну, там тяжести, конечно, разные были. Тут можно сказать, 3,5 года мы вот, как говорится, тут трудился, восстанавливал все это. Мое дело сейчас уйти в монастырь, принять схиму и молиться. С сухумскими прихожанами была собрана сумма для приобретения паникадила. Необычность этого паникадила в том, что его привезли из Ирана. А сам иконостас был воссоздан по старым фотографиям московской художницей Василисой Фаворовой и подарен храму. Сейчас Василиса работает над иконами, которые также будут переданы в дар храму. Я художник по образованию, по первому, и мне удалось написать иконы, но только начало, пока положено, еще работы много. Написаны Архангел Михаил, Гавриил Архангел, Богородица, Спаситель. Вот, так что будем продолжать обязательно, Бог даст. Матронушка будет, покров вот в честь храма, да, и праздники, 6 праздников и царские врата. Один из главных благотворителей отметил, что восстановление храма – попытка возродить чистоту и духовность людей. И те, кто откликнулся на просьбы, изменились сами, обрели в жизни веру, надежду и опору. У меня здесь деревня, я здесь приезжал сюда на лето всегда. И всегда была мечта, в принципе, восстановить эту церковь. И вот появились возможности и начали делать. Изначально начали проект делать. Когда проект сделали, потом уже начали восстанавливать и уже начали помогать и соседи, и люди начали помогать нам. Освящение храма – это важнейший обряд, без которого в нем нельзя проводить богослужение. Любой построенный или восстановленный храм всегда освящается, чтобы в нем совершали богослужение. Освящение храма Покрова Божьей Матери произвел глава Абхазской епархии иерей Виссарион Аплия. Освящение состоялось в установлении в алтаре престола, помазании его святым миром и обличение, в освящении алтарей храма с помазанием стен святым миром. Отче наш, иже си на небесе, да светится имя Твое, да придет царствие, да будет воля Твоя, и на небесе, и на земле. Хлеб наш насущный, наш нам здесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И нам не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Вокруг храма был совершен крестный ход со святыми мощами, затем отслужена и литургия. Язык колокола был закован в специальные кандалы. Когда появился звонарь, началось восстановление звона. И сейчас он звонит почти всегда, и это самый благозвучный, благовестный колокольный перезвон в селе. Рената Шакай, Томас Чиковани, Абхазское телевидение.